Туристическая база «Башкирская деревня» стала местом, куда съехались мотоциклисты и байкеры, владельцы легендарных железных коней Харлей Дэвидсон. Именно с этого места у них начинается туристический путь по красотам нашего Башкортостана. Помимо городов республики, таких как Уфа, Стерлитамак, Мелеуз, Салават, сюда приехали из Екатеринбурга, Казани, Самары, Нижнего Новгорода, Санкт-Петербурга, Москвы. Мы уже в третий год проводим замечательное мероприятие под эгидой марки Harley Davidson. Хочется показать гостям нашего города и нашей республики все те красоты, которые у нас есть. В частности, в этом году мероприятие называется Terra Башкирия Harley Ride. Оно будет продолжаться с 3 июня по 7 включительно. Мы проедем такие интересные места, как Юмагузинское водохранилище. Далее посетим уникальный медиплавильный завод Воскресенский середины 18 века, Скворчихинский источник. И прибудем к, не побоюсь этого слова, Святой горе Таратау священной. Вот. Обязательно с обзорной экскурсией гостям нашим расскажем, что из себя представляют эти горы, которым уже, даст Бог, 230 миллионов лет. А после Таратау, соответственно, мы будем двигаться в сторону Красноусольского санатория, и наше замечательное вот это все шествие продлится до финальной точки озера Ектыкуль-Банное. Поэтому на протяжении более 500 километров за 4 дня люди увидят очень многое, я надеюсь. Это будет хорошим поводом для того, чтобы дополнительно привлекать гостей нашей республики. Очень рад поучаствовать в таком мероприятии. Давно мечтал поездить на мотоцикле по Башкирии. Наконец такой случай представился, и вот я с ребятами здесь. В общем, вот, ребята классные, мотоциклы хорошие, природа отличная. Шум ветра в ушах, скорость, свобода, путешествия. Вот что объединяет этих людей. На своем мотоцикле они колесят не только по России, но и объездили много стран, увидели много красивых мест. Пришел я чтобы ездить на байках совсем недавно. В прошлом году первый мой байк Harley Davidson я купил. Ну и я теперь понял, что без этого я теперь жить дальше не смогу. Вам нравится, да? Ну, конечно, совершенно другие ощущения. Уровень свободы гораздо выше, и ощущения, которые ничем не сравнить, их даже невозможно передать как-то словами. Это надо просто прочувствовать самому. Ну, началось все это в 2018 году, когда я появился в Нижнем Новгороде, переехал туда жить. Так получилось, что в новом городе нужно было знакомиться с новыми друзьями, иметь какое-то новое хобби. И, в принципе, я пришел в сообщество харлеистов, как у нас говорят, в сообщество ХОГ, вступил в Волга-Чапту, в отделение ХОГа в Нижнем Новгороде. Ну и, соответственно, мы катаемся по всей России, по большому счету, по странам СНГ. За последние 3 года проехали порядка 50 тысяч километров за 3 года. В принципе, это хороший результат. Кругом у нас есть друзья, кругом есть наши люди, наши одноклубники. Наш клуб насчитывает порядка 27 чаптеров по всей России и странам СНГ. Это порядка около 3300 человек. Сияющие лаком и хромом мотоциклы растянулись на парковке. Среди байкеров были не только мужчины, но и дамы, которые прибыли на своих мотоциклах. Это была давняя мечта, то есть в 16 лет я захотела первый раз мотоцикл, но это 90-е годы, и, соответственно, это было просто нереально, и родители мне сказали никогда и ни за что. Ну и спустя многие годы реализовала эту мечту. То есть где-то в 2011 году стало просто все стекаться со всех сторон. Открываешь журнал, там мотоциклы, в телевизоре мотоциклы, все начинают ездить. Я не выдержала и, естественно, пошла сдавать на права и купила мотоцикл. Ну и настолько это меня поглотило, это моя просто стихия, и я стала ездить везде, путешествовать, и объехала очень много стран на мотоцикле. Самый мой дальний тур это был из Екатеринбурга. Я доехала до
океана Атлантического в Португалии. Вот. И как-то, наверное, мотоцикл и вот этот стиль жизни, это часть меня, и уже не представляю себя без этого.